Подивились на ярмарку, хочу шарфик, да, каждый да. Сначала смотрю шарфик, потому что, ну, вот смотрели видеоролики, ты рассказывала про шарфик, у девушки 4 кисты, и 2 прошло, то есть да. у меня тоже их 4, то есть на место у меня есть уже 3, но все-таки шарфик, хорошо. Ага, но у меня же еще и кисты в голове, и глаза, зрение, Я думаю, наверное, лучше взять повязку на глаза, там больше керамики, так, ну раз керамику брать, ну зачем так -то тогда я буду брать одну повязку, если я могу ее взять бесплатно, и еще и пояс у меня будет. Подождете Да. В общем, так я пришла. Тем более, что да, цены больше такой не будет. Акция кончается. А как мы здесь уже протестировали, пояс на все случаи жизни удобно. універсальний зручно, І що мені було дуже радісно, тому що у вас є е, холодна кераміка, у вас є масажер для ніг. З'явилася вдома тепла кераміка, але все одно знову не вам. І я думаю, коли от саме у вас з'явиться кераміки, от ну, сьогоднішнього ну, дня у вас решили. буде да. пояс дуже-дуже класно. Поясам будуть користуватися, звісно, всі, але спать вже буду я. Слава Богу! Тому що у мужа маленький коврик, у сина великий коврик, а у мене вот тепер Справжня українська жінка у В домі, дітей, чоловіка, всіх, потім я. Але мене радує, що у вас вже є свої класні результати, ви часто про них говорили. От. І це завдяки тому, що ви регулярно займаєтесь уже скільки вимога весті. Місяця три, по-моєму, точно. Прям таких конкретных, да, четких, уже да. без, так, да. без прогулок. Да, без прогулов у меня, да. Чи сменилось ваше життя с Да, да. В том смысле, что мне стало легче. На спину, главным образом. По ночам меня не мучают судороги, потому что спокойно спать же нельзя было. Соскакивала mm -hmm. каждую ночь. То есть, когда я дома после кровати, меня не мучает остеохондроз, потому что тоже меня так вымучивал болезненно, так пока хожу на кровати конечно я думаю что э, вы видели мое искривление позвоночника поэтому не все так быстро но тем не менее есть результаты да и есть к чему стремиться І ми до цього прагнемо, правда? Ми йдемо. Я рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, що ви побажаєте от користувачам, відвідувачам салону Ногабез? Багато є новеньких, багато хто з них не розуміє взагалі, на що вони купляють, можна прийти безкоштовно користуватися. Що можете їм порадити? Ну, во первых для того, щоб почути, надо хоча б прийти сюди, спробувати. походить хотя бы месяц. Ты тогда, ну я, наверное, быстрее, я за неделю все прочувствовала и поняла, что мне это надо, что мне это подходит. И, конечно, не пропускать. А еще самое главное, что Керамика должна быть дома, потому что то, что мы здесь пользуемся, даже вот я уже неодноразово казала, за кровать, например, да. Да, классно, но это утро, мы с постели, все нормально. А когда ты в течение дня очень устаешь, угу. и вот, вот было бы идеально иметь дома эту кровать, потому что ты перед сном расслабился и лег. Та же самая все вот эти процедуры, ты перед сном нагрелся, и тот же пояс, и все это дома. Естественно, мы и носим, И ТК-14 у нас не выходит из-за пехота, поэтому, ну, и зубная паста мы уже ее проверили на все случаи Красиво. жизни, поэтому все пробуем все. И все мы используем в комплексе, правда? Мы вас тем витаем, ушириопласт.